Steam Deck вторая ревизия не заряжается. Все из-за хаба. Вот это поворот! Клиент во всем винил, контроллер питания. А с тебя подписка и жирный лайк под этим видео. Когда стоит на зарядке, очень странно себя ведет индикатор. И нагревается эта микроха. В ее обвязке очень низкое сопротивление. Это Type-C контроллер, который определяет, какая зарядка подключена к Steam Deck. Но после замены я сжег еще один контроллер. Это диод, который определяет положение зарядки. Чистая случайность. Ты сказал, что ты шаришь в этой теме. Да, я шарю, и я все исправил. Походу, этому диоду было предначертано умереть. Ребята, перестаньте подключать к Steam Deck всякое говно. Ну а по ремонту вы знаете, куда обращаться. Кстати, у меня есть все необходимые детали для ремонта вашего Steam Deck. Ссылка на Авито будет в шапке профиля.